Итак, ребята, всем приветики. С вами Охота за грузами в МЛО. Что хотел вам показать сегодня. У меня плохая новость. Я это видео собирался вам отправить про снежный шквал. Если, конечно, вы смотрели вчерашний комментарий, что там типа видео будет через 1 час. Но у меня случилась проблема. У меня это видео с галереи исчезло. Потому что я его случайно стер. Да. Я его там ненужный видос удалял и случайно этот видео стер. Да, я прям сейчас в таком, знаете, в таком неприятном ощущении. Когда этого видео нету, даже прям трудно сказать, что это за ощущение. Сегодня наше видео будет про конвекцию. То есть у нас вчера была кучево-дождевая конвекция. Правда, вечером. Ну и сегодня у нас тоже продолжается, смотрите. У нас сейчас просто начался сильный снегопад, поэтому и не видно. Сейчас мы еще с мамой идем гулять. Поэтому я таймлапс буду снимать. Вот у меня уже есть первое видео таймлапса. Так вот, пока я буду в прогулке, в каком же телефоне буду снимать на улице вот этот снежный заряд? Конечно же из этого, то есть вот папин телефон такой. Способ, чтобы у меня видео было в своем телефоне, просто вот зайду в WhatsApp и себе отправлю. Вот уже. Это вот эти видосы, сейчас вам покажу, что это за видосы. Это у нас видосы уходящего фронта. Да, конечно, жалко. Удалил видео, конечно. Сейчас вам покажу. Вот, видите, вот тут уходящий такой черный, видите, вот он. Вот этот вот, видите, черное пятно, это уходящий фронт. Да. Но в этом видео у нас не заканчивается, точнее, оно только началось. Потому что у меня видео исчезло. Так вот, смотрите, сейчас у нас на улице достаточно тепло. Около 1 градуса мороза сегодня днем. Вчера у нас была оттепель до +2. Но мы с мамой вчера удивились, потому что у нас вчера такой ураган был снежный. Я, правда, не успел его заснять. Ну, заснял, конечно. Видео оно было, но оно потом куда-то делось. Ну, точнее, мы его. Я, точнее, его стер. Вот видите, такая вот у нас... У нас второй день снежной бури. Вчера была самая сильная буря. Вот смотрите, видите, какой снег сильный. Ладно, ребята, то мы сейчас увидимся. Я через папин телефон буду снимать. Мы обязательно увидимся. Сейчас я просто одеваюсь на прогулку. Увидимся там, посмотрим, что у нас на улице. Я сейчас пока таймлапс поставлю. Всем хорошего вечера. Ой, точнее, хорошего утра и дня. Ну вот, ребят, перешел на папин телефон. Вот, поставил таймлапс. Будет он снимать в течение того, пока я буду на прогулке. Вот так вот, тут у нас снегопад, видите, такой серьезный начался. Точнее, это сильный снежный заряд. И сейчас он уже, кстати, потихоньку прекращается. Видите, уже небо появляется постепенно. Да. Небо у нас постепенно появляется. Да, вот, таймлапс. Видите, вот тоже снимаю. Вот таймлапс. Это будет сниматься в течение, вот смотрите, видите, вот там уходящий, вот, смотрите сейчас. Видите, вот здесь уже более-менее, а там, видите, вдалеке, как там стеной уходит снежный шквал. Сейчас вроде уже небо проясняется. Ладно, ребята, мы сейчас на улице выйдем и увидимся. Вот, ребят, замечаю, что этот фронт уходит стеной, вот смотрите. Видите вот эту область? Прям видно, что этот фронт уходит стеной. Точнее, это снежный шквал. Прям видно, что это стеной он уходит. Снег у нас, конечно, еще идет. Но не такой сильный. И вот у нас, смотрите, уже небо появилось. Вот таймлапс. Так что вот, переключусь на папин телефон. Еще увидимся. Вот, ребят, мы на улице. Что хочу вам сказать. На самом деле очень сильный ветер. Сейчас только что снежный шквал пошел. Смотрите, как просто сдувает. Видите, какой ветер. И там вдали, по идее, какой-то фронт уже вижу, двигается. Вот. Вот у нас кучево-дождевая конвекция. Вот этот, думаю, этот фронт
там видно снежный заряд. Смотри, что с деревьями творится. Их просто сдувает. Вот видите. Вот такая у нас слоистая кучево-дождевая конвекция. В каких-то отдельных районах у нас очень сильная метель. Так что вот так вот. Он, видно, надвигается снежный фронт. Сейчас же накроет. Вот ветка сломала. Кстати, есть последствия от сильного ветра. Это, наверное, кстати, ветка от березы. Знаете, что ветер натворил за ночь. Сейчас есть много последствий от сильного ветра. Это поваленные деревья и сломанные ветки. Вот примерно так вот выглядит последствия сильного шквала. Вчера у нас был снежный шквал, как вам еще раз говорю. Но я его не успел заснять. Но сегодня у нас новая волна снежного шквала. Вот вперед березовую ветку я там бросил. Так вот, у нас кучево-дождевая конвекция. Смотрите, вон там, вижу, надвигается снежный фронт. Ну, снежная туча. И вот смотрите, видите, низовая метель? Смотрите, вот низовая метель. И вот эти нас даже сквозь... Ух ты! Знаете, что творится? Ужас. Какой ветер серьезный, ужас. Что творится вообще? Вот низовая метель, видите? Откуда-то низовая метель. Что с деревьями происходит? Вообще кошмар. Их реально просто сдувает. Вот у нас, видите, вчера у нас был снежный шквал, как вам еще раз говорю. Но я его не успел заснять. Но сегодня у нас новая волна снежного шквала. Вот вперед березовую ветку я там бросил. Так вот, у нас кучево-дождевая конвекция. Смотрите, вон там, вижу, надвигается снежный фронт. Ну, снежная туча. И вот смотрите, видите, низовая метель? Смотрите, вот низовая метель. И вот эти нас даже сквозь... Ух ты! Знаете, что творится? Ужас. Какой ветер серьезный, ужас. Что творится вообще? Вот низовая метель, видите? Откуда-то низовая метель. Что с деревьями происходит? Вообще кошмар. Их реально просто сдувает. Вот у нас, видите, кучево-дождевая конвекция сейчас. Смотрите, как сдувает просто. Вот у нас облака кучевые. Очень сильный ветер, посмотрите. Снег, кстати, у нас сейчас не идет. Вчера у нас снег таял. Сейчас на дорогах образовалась гололедица. Но вчера уже вечером подморозило. Все у нас прохождение холодного атмосферного фронта. Поэтому такой вот очень сильный ветер. Тыловая конвекция, можно сказать сейчас. Вот такие вот кучевые облака плывут. 12-19. И вот прям четко видно, там надвигается фронт. Так что вот. Такая, в принципе, у нас погода. Там уходящий фронт, а там, наоборот, приближается. Ну ладно, ребят, сейчас еще увидимся, как начнет надвигаться снежный фронт. Мама, аккуратно, здесь очень скользко. Вот это, наверное, последствия гололеда. Тут вот, видите, лед на деревьях. Ой, на деревьях, господи. Вот смотрите, я сейчас, видите, иду и как бы скользю. Вот сейчас, смотрите, покажу. Это, наверное,
Из-за гололеда, видите, уже все замерзло за ночь. Да. Ну, а сейчас увидимся еще. Итак, ребята, всем приветики. С вами Охота за грузами в МЛО. Что хотел вам показать сегодня. У меня плохая новость. Я это видео собирался вам отправить про снежный шквал. Если, конечно, вы смотрели вчерашний комментарий, что там типа видео будет через 1 час. Но у меня случилась проблема. У меня это видео с Галилея исчезло. Потому что я его случайно стер. Да. Я его там ненужный видос удалял и случайно этот видео стер. Да, я прям сейчас в таком, знаете, в таком неприятном ощущении. Когда этого видео нету, вот даже прям трудно сказать, что это за ощущение. Сегодня наше видео будет про конвекцию. То есть у нас вчера была кучево-дождевая конвекция. Правда, вечером. Ну и сегодня у нас тоже продолжается, смотрите. У нас сейчас просто начался сильный снегопад, поэтому и не видно. Сейчас мы еще с мамой идем гулять. Поэтому я таймлапс буду снимать. Вот у меня уже есть первое видео таймлапса. Так вот, пока я буду в прогулке, в каком же телефоне буду снимать на улице вот этот снежный заряд? Конечно же из этого, то есть вот папин телефон такой. Способ, чтобы у меня видео было в своем телефоне, просто вот зайду в WhatsApp и себе отправлю. Вот уже. Это вот эти видосы, сейчас вам покажу, что это за видосы. Это у нас видосы уходящего фронта. Да, конечно, жалко. Удалил видео, конечно. Сейчас вам покажу. Вот, видите, вот тут уходящий такой черный, видите, вот он. Вот этот вот, видите, черное пятно, это уходящий фронт. Да. Но в этом видео у нас не заканчивается, точнее, оно только началось. Потому что у меня видео исчезло. Так вот, смотрите, сейчас у нас на улице достаточно тепло. Около 1 градуса мороза сегодня днем. Вчера у нас была оттепель до +2. Но мы с мамой вчера удивились, потому что у нас вчера такой ураган был снежный. Я, правда, не успел его заснять. Ну, заснял, конечно. Видео оно было, но оно потом куда-то делось. Ну, точнее, мы его. Я, точнее, его стер. Вот видите, такая вот у нас... У нас второй день снежной бури. Вчера была самая сильная буря. Вот смотрите, видите, какой снег сильный. Ладно, ребята, то мы сейчас увидимся. Я через папин телефон буду снимать. Мы обязательно увидимся. Сейчас я просто одеваюсь на прогулку. Увидимся там, посмотрим, что у нас на улице. Я сейчас пока таймлапс поставлю. Всем хорошего вечера. Ой, точнее, хорошего утра и дня. Вторая часть. Точнее, какая вторая часть? Господи, не знаю, что говорю. Так вот, посмотрите на ветер. Слышите, как деревья шумят? Ой, какая-то низовая метель. Сейчас я вам покажу приближающий к нам снежный фронт. Тут какой-то непонятный проталин создали. Или это люди, наверное, откопали снег. Хотя вряд ли. Вот этот приближает фронт. Да, вот смотрите, уже приближается фронт. Видите, у нас здесь слегка подсвечивает солнце. А вот там, смотрите, что. Вот там уже видно фронт. Смотрите, видите, вообще ничего там не видно. И смотрите, уже маленький снег пошел. Если вам видно, вот. Маленький снег пошел. Сейчас покажу, вот. Видите, маленький снег такой пошел. Мы сейчас на фоне вот здесь покажу. Вот видите, снег пошел. Ох ты, наверное, сейчас как зарядит, смотрите. Там буквально вообще ничего не видно. Но здесь у нас вроде все видно. Вот даже просветики сквозь эти кучевые облака. А там вот этот вот снежный шквал. Сейчас, наверное, очень хорошенько зарядит. Уже там снег пошел. Сейчас начнется метель. Или снежный шквал.
Надеюсь, посмотрите, более-менее еще здесь видно. А там вот уже буквально скрывается все это дело. Ладно, увидимся, когда полностью начнется снежный заряд. Еще увидимся. Вот, ребят, как я вам говорил, вот у нас такой слабый снежный шквал начался, вот смотрите. Ветер у нас уже поднялся, но он давно поднялся. Вот смотрите, вон там видно, уже видимость пропала. Уже вот видно, что начинается снежный ураган, смотрите. Уже буквально видимость пропала. Очень сильный ветер. Так что вот так вот. Ну ладно, ребят. Сейчас вот идем домой потихоньку. Сейчас переключусь на свой телефон и увидимся. Вот сейчас, ребята, вот решил вам показать. Вот у нас начался прям настоящий снежный шквал. Сейчас покажу. Посмотрите, какой ветер. Так, сейчас сюда зайду. Мама, я здесь. Вот видите, снегопад мощный. Ты круг, да, делаешь? Ну, я пока здесь постою. Пока вот сниму ветер. Вот, видите, смотрите, какой ветер. Пока не видно, что он особо сильный. Но порывисто периодически дует. Смотрите, какой ветер там. Сейчас поднимусь. Но там он реально очень сильный. Здесь потому что открытое место, поэтому здесь ветер гораздо сильнее. Вот видите, все буквально визжит, свистит. Это ураган. Деревья прям буквально свистят. Ой, не свистят, а это издают такие звуки. Ну ладно, ребят, всем пока. Сейчас переключусь. Точнее, когда мы будем дома, смотрите, какой там ветер. Он там по-реальному... Ух ты! Он там по-реальному сдувает. Ладно, ребята, а то здесь телефон садится. Поэтому я сейчас недолго снимать буду, поэтому чуть позже увидимся. Ну, короче, через свой переключусь.